Глыбами лбу лавры похвал, петь не могу, будешь. Пропал, на толокно переводи, как молоко звук из груди. Пусто, суха, в полную весень чувство сука. Старая песнь, брось, не морочь. Что я, снегирь, чтоб день-деньской петь? Не моги, пташка, а пой назло врагу. Коли двух строк свесть не могу. Кто когда мог? Пытка! Терпи! Скошенный лук, глотка! Хрипи! Тоже ведь звук. Львов, а не жен дело. Детей распотрошен, пел же Орфей. Так и в гробу, и под доской. Петь не могу. Это воспой. Ипполит, Ипполит, болит, опаляет в жару ланиты. Что за ужас жестокий скрыт в этом имени Ипполита? Словно длительная волна, а гранитное побережье Ипполитом опалена. Ипполитом клянусь и брежу, руки в землю хотят от плеч, зубы щебень хотят в опилки, вместе плакать и вместе лечь. Воспаляется ум мой пылкий, словно в губы и в ноздри пыль. Геркуланума вяну, слепну, и полит, это хуже пил, это суши песка и пепла, это слепень в раскрытый плач, раны плещущий, слепень злится, это красную раную вскачь, запаленная кобылица. Ипполит, Ипполит, спрячь в этом пеплуме, как в склепе есть элизиум для кляч. Живодерня, полит, слепень, Ипполит, Ипполит, в ключ, это в перси, в мой ключ жаркий, Ипполитова взамен лепесткового клюв гарпий. Ипполит, Ипполит, пить, сын и пасынок, сообщник, это лава взамен плит под ступнёю. Олимп взропщит, олимпийцы, их взгляд спящ. Небожителей мы лепим. Ипполит, Ипполит, в плащ, в этом пеплуме, как в склепе. Ипполит, утолит.